Это место не было особенным. Обычный читальный зал с высокими потолками, с легким запахом бумаги, немного влажной от времени, и тишиной, в которой каждое движение становилось громким, даже если это был просто перелистнутый лист или касание локтем деревянного подлокотника. Они приходили туда не вместе, но в одно и то же время. Садились не рядом, но так, чтобы видеть друг друга, если бы захотели. Они не смотрели, но чувствовали. С самого начала. Он замечал ее потому, как она держит ручку. Не в кулаке, не легко, а вдумчиво, как будто само прикосновение к бумаге значило для нее больше, чем написанное. Она не писала быстро. Не делала пометок на полях. Она словно прислушивалась к словам прежде, чем они падут на строчку. Он знал, что в этом было что-то важное. Как и в том, как она поворачивала голову, чтобы убрать прядь волос, не прикасаясь к ней, только движением шеи, легким, замкнутым, но неизменно повторяющимся. Она чувствовала его иначе. Не через взгляд. Через присутствие. Через то, как воздух менялся, когда он входил, не из-за запаха, не из-за громкости, а потому что он всегда садился одинаково, чуть сбоку, но не в тени. Он был ровным. Присутствующим. Без попытки привлечь. Но невозможно было не чувствовать его тишины, она была весомой, не пустой, как у других, а такой, в которой что-то жило. Она не смотрела. Но знала, когда он пришел. И знала, когда его не было. Они никогда не касались одного и того же стола. Никогда не брали одни и те же книги. Не подходили одновременно к шкафу, хотя, наверное, могли. Он иногда задерживал дыхание, когда слышал ее шаги за спиной. Она замирала, когда слышала, как он отодвигает стул. Все происходило внутри. Ничего, снаружи. Он уходил чуть позже. Она — чуть раньше. Не по плану. По ощущению. Он знал, что если встать первым, она может почувствовать это как зов. Она знала, что если задержаться, это может показаться согласием. И оба не делали ни шага вперед. Потому что все уже было. Они знали, что чувствуют. Но ни один не произнес ни слова. И это было не страхом. Это было уважением к тому, что слишком хрупко для звука.
Весна вошла в город не внезапно, без цвета, без заявлений. Просто однажды окна начали давать больше света, и воздух стал медленнее остывать в тени. Он все так же приходил в читальный зал, занимал свое место, не проверяя, будет ли она. Он знал, что будет. Даже если опоздает. Даже если задержится. Между ними уже было что-то настолько устойчивое, что не нуждалось в подтверждении. Не требовало взглядов. Не просило встреч. Это чувство было как дыхание, само по себе необъяснимо правильное. Она, со своей стороны, больше не старалась быть незаметной. Она по-прежнему не смотрела прямо, не искала глазами, не меняла маршрут. Но ее движения стали мягче. Неосторожнее, спокойнее. Как будто она приняла и себя, и его, и то, что между ними существует. Бесформенно, неназванно, но действительно. Она дольше задерживалась у полок. Иногда дышала глубже, задерживая вдох, как будто проверяла, чувствует ли он ее присутствие. И он чувствовал. Всегда. Однажды в зале отключили свет. Просто, на несколько минут. В сумерках все стало иным, границы размылись, воздух сгустился. Они сидели как обычно, но темнота изменила ритм. В этой внезапной общей тени он уловил, что она слегка повернула голову. Не до конца. Нерешительно. Просто позволила тишине приблизить их друг к другу. Он остался неподвижен, но внутри все сместилось. Как будто тьма разрешила то, чего не позволял свет.